не любит. Русские, можете понять? Что это я определяю, кто я по национальности. Меня родила русская женщина. Горжусь, люблю свою мать. А вы мне суете того, кого я никогда в жизни не видел. Совесть есть у вас? Нету, вы бессовестные. Понимаете, вы мерзавцы все. Мне 60 лет, а вы мне все тыкаете. Дайте мне моего отца! Где он? А что вы так вот стоите 20 лет, мне кровь портите? Русский я, понятно? И люблю Россию. А вас ненавижу из-за этого. Из-за этого во всем мире антисемитизм. Потому что вы лезете в каждую задницу. Не лезете, в каждый пиджак лезете, негодяи. Русские мы все, и я русский. Пошли вы все нахуй, сволочи.